Коллекция для тех, кто умеет одеваться и не боится, что в черном и беленьком он не будет выглядеть плохо. То есть люди, которые готовы поменять цвета, ну, подобрать, посочетать, подумать, сочетается вообще это с этим или нет. Я не знаю, оценили люди или нет, что как-то мы с цветом поработали в этот раз и с нюансами, и с подборкой вот такого сочетания каких-то сложных и т.д. и т.п. Сейчас, знаешь, как это, первое время украинские дизайнеры экспериментировали, потом начали делать коллекции двухцветные. Черненькая, беленькая, коричневенькая, бежевенькая и т.д. и т.п. Не придерешься. То есть, если коллекция так, ну, по цвету, типа, ничего, нормальненько. И как бы мне это чуть-чуть надоело, потому что, когда вот я два года назад сделал серо-голубую коллекцию, и когда я до сих пор смотрю серые коллекции, мне как-то так, ну, как-то грустненько. Не, я люблю делать то, что модно, на самом деле. Не сейчас, а в следующем сезоне. Вот это будет очень модно в следующем сезоне. Ну, здесь вообще была концепция о том, что у каждого в голове есть мысли, сияние, внутренняя какая-то энергия, которая отражается. И слава богу, что есть вот это отражение от лучиков света, которое сияет и дает этого блеска. Меня все время упрекают в том, что голова, ну, что шоу ярче, чем коллекция. И у меня тоже раньше были такие большие проблемы с этим. Показывать финальный выход, не показывать, делать наворот или не делать. И как сказала одна моя подруга, она говорит, пока у тебя есть силы и возможность, лучше делай. Потому что когда не будет ни идеи, ни мысли, ни возможности, вот тогда это все встанет. Поэтому я считаю, что лучше делать, чем потом сомневаться.